Добрый вечер, дорогие друзья! У нас сегодня очень красивое небо. Ну, пока я дошла, оно чуть-чуть разошлось, но ничего, такое симпатичное. Такие были более пупышчатые облака, как вот с этой стороны. Очень красивое небо. Меня зовут Тимошенко Наталья, я живу в Харькове. Хотела поделиться с вами таким небом. Сегодня мы ходили гулять с супругом и наблюдали двух котов. Они хотели, один хотел знакомиться, а другой не хотел. У нас тут все хорошо, люди ходят, ветер дует, небо существует, земля тоже есть. У нас такой красивый лопух там внизу растет. О, такой красивый лопух! В общем, все очень красивое, все зеленое, как всегда в мае. Красота. И вот такое симпатичное небо у нас тут сегодня. Очень симпатичное, такое красивое. Тучки бегут. Все занимаются своими делами. Тучки бегут, ветер дует. Деревья стоят, люди общаются. Птички летают. Стрижи прилетели, вот поют, это стрижи поют. А вечером летают мыши летучие. Да, у нас каждый год мыши летучие летают. Такие красивые, тоже пищат. А такие у нас сегодня тучки. Ну, прохладно. Прохладно. Народ общается, коты ходят. Все в порядке. Привет из Харькова. С вами была Тимошенко Наталья. Ах, какая красота.